В Полоцке прошел новогодний автомобильный флешмоб. Из автомобилей выложили патриотическую надпись «Я люблю Беларусь». Полсотни машин и более 100 участников и зрителей собрались на площади Свободы. Организаторами мероприятия выступили представители клуба автомотосообщества «Полоцка» и «Новополоцка». Автолюбители проводят подобную акцию не первый раз. Ранее на площади красовался герб города из машин и автомобильная елка.